Итак, давайте посмотрим наш любимый стал расклад. Итак, стучит к вам что? Стучит к вам что? Угу. Стучит к вам получение каких-то дополнительных знаний. Может быть, вы будете обучаться где-то в каком-то новом заведении. Или, допустим, просто будете получать какие-то знания. Вот, вы будете обдумывать планы на будущее. И вот вас стучит к вам стабильность. Стабильность. Гремит. Гремит. А гремит к вам девятка кубков, карта Верховная Жрица и туз жезлов. Вы будете, может быть, что-то праздновать, будете очень сильно довольны, может быть, даже получением каких-то тайных знаний, может быть, вы что-то поймете, до чего-то додумаетесь, вот, и будет у вас импульс какой-то новый. Туз жезлов — это и новый импульс от мужчины или от любимого человека, это чувство. Туз жезлов гремит к вам, туз жезлов. Даже в работе, во всем. Это новый импульс, понимаете? Дверь откроет. Дверь откроет. Смотрите, дело в том, что дверь откроет, вот что-то вы очень долго думали, очень долго переживали, в конце концов придет понимание будущего у вас, вот произойдет, вот, ну, может быть, на фоне того, что вы поймете, получите какие-то знания, может быть, даже получите какую-то информацию, что-то, какой-то документ, какие-то смс-ки, грубо говоря, у вас произойдет трансформация, вы получите новое видение с вашего будущего, и дверь откроет. Вот такая вот двойка кубков. Двойка кубков — это союз, любовь, дружба. Здесь все понятно. Здесь две ручки, мужская, женская. Вот это вот вам дверь откроет. Дверь откроет. Может быть, чье-то предложение, как говорится, о союзе. Сердце успокоит. Давайте спросим, что магия наслаждения сердце успокоит. Ну, конечно. Здесь карта называется мечта, семерка чаш. Здесь карта говорит, сердце успокоит, полет фантазий. Вы должны, ну, это говорит о том, что это супер отношения, сердце успокоит. И опять же вот эта двойка кубков, видите, которая здесь, это опять же любовь, участие, то есть надо ответить. То есть если вам предлагают, вы должны ответить, понимаете, на эти чувства. Вот, сердце успокоит. И все накроет. Давайте посмотрим, что все накроет. А накроет все, видите как, карты говорят, не сидите, не злитесь, не ковыряйтесь в себе, потому что все накроет немножечко потом, эта карта просто Луна, но она, дело в том, что говорит немножечко потом, мечты сбываются, эта карта называется чары, тайное свидание, понимаете? И просто вот должен прийти этот момент, вот этот судьбоносный момент должен протрубить, завершиться. Спасибо вам огромное, я вам желаю, чтобы все накрыло вот такое вот красивое тайное свидание.